Александр Твардовский. Я убит под Ржевом. Я убит под Ржевом в безымянном болоте, в пятой роте, на левом, при жестоком налете. Я не слышал разрыва и не видел той вспышки, точно в пропасть с обрыва, и ни дна, ни покрышки. И во всем этом мире до конца его дней ни петлички, ни лычки с гимнастерки моей. Я, где корни слепые, ищут корм во тьме, я, где с облаком пыли ходит рожь на холме. Я, где крик петушиный на заре по росе, я, где ваши машины воздух рвут на шоссе. Фронт горел не стихая, как на теле рубец. Я убит и не знаю, наш ли Ржев наконец. Летом в 42-м я зарыт без могилы, всем, что было потом, смерть меня обделила. Я убит под Ржевом, тот еще под Москвой. Где-то воины, где вы, кто остался живой? Я вам жить завещаю, что я больше могу. Завещаю в той жизни вам счастливыми быть и родимой отчизне счастьем долго служить. Горевать гордоливо, не клонять головой, ликовать нехвастливо в час победы самой. И беречь ее свято, братья, счастье свое, в память воина-брата, что погиб за нее.